Всем доброго ранку. Мы на зинцах заводимом, Не выспался. Успокоилась. Подрала уже. То пальцы чуть не выдергала. По утру то еще что-то. Что у нас нового на неделе произошло? Та да ничего. Что нового на работе? Как и раньше много работы и половина из нее такая дурна что я не знаю что я не знаю не рекомендую вам никогда в коммунальные какие-то организации работать и ты ребята это как говорят, последний отол последний отол ничего там нормальным людям делать абсолютно ну то такие. Можешь такие колись и жах кончится, то мы и... разъедемся по домам. Я нас Динка, задрала. Ну блин, ну не вы. Ну какого хрена? Ну что такое? Не выпущу я тебя тут. Тут собаки, блин, здоровые, могут тебя сейчас нафиг сожрать. Вот. Свитла нема. Утром собирался, я кажусь в потемках. Сон фонарь даже взял. Руки грязные. Руки грязные до сих пор, потому что смазка шруза дуже, дуже туго вымывается. В общем, гахнул у меня пыльник, он давно гахнул, но ну, я вечно, что, времени нет, а то с этим копом. Вчера решил, ну не, не решил, а без обеда, я кажу, на работе пахали, чуть раньше приехал и решил поменять. но ну, в итоге я хрен гранату стянул съемником, нифига, начала даже резьба тянуться на, на гранате. Думаю, сейчас сорву резьбу, и все, гранату выкинь. А у меня не маж на ой. Есть только старая лежит в этом. И цю тоже, чтобы стянуть, придется болгаркой зарезать нафиг. Ну, короче, очень тяжело шрузы сходят. Вот. И потому решил замотать пока старый изолентой. Та заказала правку пластиковую, да универсальный сальник. Да, можно на следующей неделе натянул. Вот, и больше не буду этой финей заниматься. Со снятием гранаты ее, походу, снять, это вообще важко. Ее легче срезать, чем снять. Я помню, как я ее одевал, чтобы та пружинка щелкнула. Тоже, блин, по-пому дохался. Вот. Ну, короче, то не так. Машина сыпется, но ну, менять я не собираюсь. все такие, может, у кого-то всегда, ну, не у кого, там периодически всплывают вопросы. Какого хрена я называл свой канал Rock'n'Roll? 33. Просто, хлопцы, поначалу, как бы, я не собирался вообще, ну, не то, что копом заниматься, танками. У меня танковый аккаунт, и там рок н 33, мой ник. Вот я уже в них не играю, уже, наверное, полгода или год, не помню, когда заходил. Даже сейчас удалил, бо места нема, ролики вот из Ютуба занимают много мест. И удалил. И, короче говоря, так и назвал канал. Вот. Может быть, я скажу, когда-то все закончится, начну я что-то развивать, и тогда, может быть, переименую. Пока вот так. В общем, ждем Вадима и Артура. Артур, по-моему, уже приехал. Да. Этот вовремя, а тот еще нет спыть. Ну как не вовремя? Он у него тоже вовремя. Еще время есть. Все, короче, застренимся на поле. там Аська уже тоже жменя монет. А мы тут ходим проволоку, дроп. Короче, с этой кизяком. Микаманитос. Сохран хороший. Потому что поле гарно. Вот это вот такие. Ну, такие есть мелочь. Может, их не там кусочки всякие маленькие. Но пока что-то хорошее не вылезло. Рыжика шукаю. Шукаю рыжика. Потому что эти монетки хорошо, но интересно же в лигу попасть. Вот. Вот такое поле. Песочек. Ну, монета не глубоко лежала, так что так какой-то там сказать, что она глубоко пока гребет, ну не скажу. Как со штыка хотя бы начну что-то копать, может быть, да. Малявка. Янта, якона. Чешуйка. Так, вот и такие дела. У нас сегодня новый прибор. Может, потестим на сережку. Сережку я взял. в, общем, в интернете такой кипиш начался из-за того кольца и пробки. Мне нравится, все такие соревнуются. Кто-то доказывает, что оно не может такого быть. А кто то доказывает, что может быть. Ну, короче, интересно. Интересно, чем это все закончится. В общем, ну я не буду туда лезть, потому я не того я уровня пока еще не дорос. Вот такие пироги. Не хватает нас трошки. Еще одного не хватает. Тогда тут вообще было весело и шумно. Аська, фартовая. Динка, жопа. Инак. Здоровый. Здоровый. Видишь, такие пальцы в мазуте от гранаты. Да, гарно. Нахитка. Вот ради этого она того стоит. Хотя это фигню можно было что любым прибором найти. Да? Что ты? Всю дохлятину ты так не подходи до меня. Вот это жрет но потом рымыгает. Иди. От тебя по-любому уже пахнет чем-то. Уйди. уйди. Динка, уйди. Уйди. Ты понимаешь, это вонючка. Что там, клещей уже полно. Прошлый, да прошлый коп ну, больше десяти, больше десяти. какие-то черные, то обычно такие, блин, белые, светлые, а тут чернющие. Что-то, на уже тут жопой придавило. Да, нюхай, вот такие, вот такая вынюхивай, вынюхивай, вот такие на ну понимаешь, Внюхай. Все, гуляй, гуляй, уйди, Дина, ну мешает блин, Кто бы тебя за воспитал, а? Пойди погоняйся за зайчиками, олениками, лося можешь принести, только такого же, свеженького. Понимаешь? Только кабанов не приведи и меди. Иди. Вроде царев. Типа две копейки. Что? Хадыев то есть? Конечно, тут ходы. Мы тут далеко не первые. А то так просто. Тут ничего не было, но теряли. А может дорога была. Там два дома было стояло на поле. В царское время. Так. Прицеп покрутится, блин. Так. Срибло. 20 копеек. Вот так, вот так. Одень налаживается. Хотя погона такая гидка. Трошки такие, что как моряка. Гивно якесь в морду летит, типа дождя, но не, но не дождь. Ну ничего, ничего. Кряковка. Француз, скорее всего. <laughs> я сначала, честно говоря, думал, думал в динарик. Вот так глянул, думаю, е-мое, динарик. Ну так тоже непогано, потому что это гривенник. Такая знахідка, по моему день удался. Покрутиться треба. Тинька, поздоровся, за да. рядом ходы, ничего не интересно, да? Всех мышек уже замучило, да? Так ходом-ходом, но фартит. Аж прям необычно. Фартит. Вон. Белон 24 -го года. Итак, опять срибл. Динка, а ты фарт кто из потерял, это педибрал, да? не можешь фарт такой. С рыжиками педибрать. А что то что-то такой. Срибный, срибный. Интересненько, конечно. Хорошо. Но как-то уже хочется что-то дальше. Рост. Да? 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 Она крутится, потому что уже почти обед. А мы, ну, не буду матюкаться, зашли далеко. Ще и по похоте уже ноги убыли. Ну, вертаться. А мы, вот там вот дорога. «Э, Кузьмич, это жё. Дорога. Ну, нахрена нас водил тут? Вот такая хрень. Могли бы, короче, сюда приехать. Но если бы мы сюда приехали, я бы три серебряных не нашел и одну царскую. Ё-моё. Ну, какого хрена? Это ж не да? Что сюда я поперся. По копанному. И это малышка. Это малышка. Дает попахать, Я не ожидал. Но оказывается действительно. Мне писали, что между кочечками удобненько. Она ниже получается опускается, чем здорово. И берет. непогано. Цепляется кое де Правда так. Ну копать конечно тут таке. Но пожалуй результат-то есть. Все. Ходим. Так ладно, не будем снимать. Просят не снимать. Нинка наверное, какая-то же шляпа. Да, цена монета, цейка сели. Пуховка или скифский какой-то амулет. Миллион долларов стоит. Еще дома подавимся. Еще один. И трошки взломаны. Восклеенный, сейчас не пойму. А, ну расплавленный. Значит, хатка горила. Mm -hmm, Идем обедать. Думал, чешуйка, но, наверное, кусочек какой-то монетки с А что оно было, кто -то... Это такая чешуйка. Теперь точно вон еще одна семечка. Ну, убытая, правда. Дома подаемся. Давай знаки показывай. Что да. ты сегодня накопал? Сегодня уже прогресс. Царьки. Да. Это... Уже... уже, надо да сейчас. задумываться. Он, он, сам выключится. Книгу, монетницу зовут. Да, у меня есть. Я одну забивал, забивал, потом бросил, повытягивал бы они туда не вмещаются, нифига. Они же размером разные. Под, да. под Катькины надо здоровые ячейки. А под именно... Самое крутое значит, как своей сучке у меня алкодинарий решил взять. Может, можешь да, Я, я когда-то хотел, понял, сделать елку такую динарий в конце, а из пробок вот эту елочку вот и все это дело под каким-то этим. Так. Ну, это мой пятак определили 24 А может 25 -го. В что я, конечно, не верю. Да, толстенькая. Чуть хорошая. Ты там вроде сохранчик, да, плюс-минус. 45-й год, 49-й год. Так, ну, это прям аж очень толстенькая. Ну, звонила, блин. Да понятно. Как на первом mm -hmm. звонке. И копейка. Вот так. Ни одного совета, да? Нет. Эх, понятно, ну, кто ну, их копает. Да. Ну, поздравляю. Нормальный результат. Уже пошло дело. Но да. тоже места руляют. Так что так. Я, в, ли, я в, лесу, в лесу не всегда так хапанешь. Ну что, бахнем. Пока есть светло за светло. Сегодня сильно обстреляло всех. И родину тоже. Комсомольску там досталось дебело. В общем, печальная ситуация. Вот. Поки ми копалися там, нічого і не знали. Приїхали, а свет вроді є. Но напряження нема Хороша станція не запускається. Чусика, наверное, не вистачає. Менше 200 там вольт. Ну, хоч таке є. Так що давайте, кажуть, за світло, щоб було світло. Ой. Самогонка буду всегда Так, итоги сегодняшнего копа. Сегодня был интересный коп, дуже много комрадов, так сказать, проезжало. Кто-то копал, кому-то желаем выздороветь, стать на ноги вот, и вернуться в нашей строе, комрадские, так сказать. Вот. Кто-то приезжал просто, как говорят, <laughs> жабры свои размять, подводные копори, которые <laughs> на поле не дуже сильно выглядят нормально. <laughs> И говорят, в воде могут найти что угодно, но на поле не дуже. Ну ничего, нормально. Мы их научим, этих жабонов подводных. Так, короче. Вот такое количество знахидок. Ходил с блондой, хотя не сразу. Схватил блонду побег, недовольный. Были знахитки, проволока, там всякая такое, дробаш пошел, Пишел, взял вылыку. Вообще знахитки пропали, короче, хожу, хожу, ну, под катуху ничего не подлетает. Забросил и блонду взял, и все, до конца дня. Так что, в принципе, все знахитки с блондой, практически я ничего, ну, там, по мелочи, вот, какой-то находил с большой катухой, ну, ни монет, никаких там нормальных делов не находил. В общем, вот это, ребята, придется как бы как-то пережевывать и переж... пере... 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 Тот... перекапывать. Потому что вот это все, ну, как бы, чтобы это найти, вот это, почти одинаковые ВДИ. По звуку не отличите нифига, или все копать, или будете пропускать. Вот. По знахидкам. Пульки-шмульки. Такая катапулька руки грязные, обращайте внимание. И потом пошло вот такое количество всякого-всякого. Можно макро включить. Ну, короче, это их. Вот это кусок скидского зеркала. Вот, тоненький такой. И кусочки, кусочки чего-то как-то. Ну, сейчас я перейду в макро, и мы рассмотрим поподробнее, что мы нашли. Давайте я приду в макро. Я трошки спешу, потому что со светом непонятно, что будет. И вообще, как бы следующие вот эти все видосы под вопросом, потому что ни генератора, ни хрена нету, компьютер я не запущу. Вот на чем-то другом я их монтировать не смогу. Вот такие. Так, вот такие пуговичка, вот такие кусочки, вот такие какие-то оплавыши бронзовые. Вот такие какие-то шматок. Это другая фигня. Вот такие шматочки. Вот эта штука какая-то непонятная. Может и современная я не знаю. Но вся штука тоже интересна, потому что она такая какая-то... Мне уже показалось, что она раздвоена в конце. Может и не, По-моему, вот тут она как раздваивается. Ну, неважно. Такие мелочевочки всякие, вот такие ось от их всяких каких-то делов. Может куски там каких-то фибул, украшений, чего-то еще. Ну их там много. Ну как много, ну я их, я их хорошо бачу. такие всякие делишки зелени. Потом по... Ага, еще вот такие вот кизячок закрученный тоже. кусочек от чего-то украшения. По факту это все выкидывается, ну, как бы, история древлятина. Вот такие советик 82-го. Вот такие двояк 46-го. Так, пуговички вот такие. Далее у нас вот такая какая-то штука. Хрен, я думаю, скорее всего, что это пуговица. Пуг, пуговичка была. Может, когда-то там на чистке что-то отойдет. Я думаю, просто кусок латуни, который сдаться на металлолом потом давай ты у тебя вот монетка наверное, такая фуфловая две копейки кажется ну такая подубитая неизвестно что с нее выйдет на чистке думаю электролизом ее по-любому бахкать потому что не ни патины нифига нету а вот это вот хорошая с патиной и всем на свете бачите в песочке было як на 811 год НМ. Далее пошло. Далее пошло. Ну, давайте сейчас по накам. Наки. У нас вот такое количество. Вот такие маленькие нак. Такие маленькие. Я их, в принципе, не чищу. Ну, может даже и заняться. Вот эту зеленку поубирать. Я не знаю, вот скажите, будут они портиться далее, если я просто в таком состоянии их буду далее хранить. Или их желательно полечить. Потом вот такой отличный, прям идеальный нак такие горнюний Вот И сам интересный На куцей, потому что, потому что вот Вроде бы как, я думал, что Оплавишь, то есть он был закиши такой, и что это плавишь А это, бачите, вот такая вот петелька Туда вставлена В то время, и может быть На шее носилась, может фиха узнать Что это за была подвеска Но Такая фигня Такая фигня это их не. Далее у нас одна вот такая чешуйка. С этой стороны она лысенька. друга чешуйка. С этой стороны вот так. В вот кусочек, скорее всего, какой-то монетки. Может даже какой-то татарки. Может, этим кусочком рассчитались за что-то. За 100 грамм где-то в баре. Я фиг его знаю. И далее с Рибни монеты пошли у нас. Вот такая 15 копеек 24 -го года. 20 копеек вот так царских 70-й. Гарный сохран. Так, и самая цикавая монетка это гривенник. Затертая в хлам... Но год есть, 1787. С этой стороны тетки нема. Такая вот фигня. Но, тем не менее, сам факт нахождения нечастой монеты. Просто вот так вот шарашил в поле, в другое место, и она попалась. И богато замечаешь таких моментов, что ну, фарт Потому что ты, когда выхаживаешь место ряд в ряд, я так люблю делать, но там трудовой находки, трудовые находки. Ну, когда так шарашишь куда-то просто между, между чем-то и находишь серебро, то как-то иногда дивно. Но, тем не менее. Таки непоганый коп сегодня. Я считаю, отличный, нечастый. Дуже много людей было сегодня. Надеюсь, их будет больше. У нас такая банда уже сбивается. Прикольно. Приборов. Сегодня был другой прибор, но я не стал его тестить на серьгу, потому что тоже пока еще и разбираются с ним. Я считаю, там, ну, ну не меньше месяца два до полугода надо с прибором походить, чтобы понять его полностью. Вот. Когда ты этот прибор уже хочешь поменять, наверное, ты уже знаешь про него все. Вот этот момент, когда ты его уже хочешь поменять, что-то другое купить лучше, тогда ты уже его изучил. Там уже секретов нету, и тогда можно с этой серьгой подходить. Он попробует на всех там программах, которые он пробовал и испытывал, и тогда это будет нормальный тест. А просто совать человеку, которому еще не разобрался толком с приборами, ну, это не вижу пока смысла. Все, короче, всем до встречи. Надеюсь, будет у нас у всех светло, будет все хорошо и кончится эта довбана война. Щоб ей, я не знаю. Все.